Хорошие у нас елки, да, у нас хорошие елки. У нас хорошие елки, поэтому и стоят на Красной площади. Да, именно наши елки. Я очень рад этому. У нас там елка сначала вот была, потом вот тут вот сейчас. И это очень хорошо. Как бы вы ее украсили? Звезду поставил бы. Хорошую такую, что двухметровая прям была. Шариками там, гирляндами, чтобы она ярко светилась. А если в следующий раз захотят нашу елочку опять срубить, как к этому отнесетесь? Мы не против. Мы же знаем, что выбирают такие елки, которые уже как бы свой срок отслужили на земле, поэтому теперь должны радовать людей. Поэтому если будет наша елка из нашего района, мы будем только рады. Вот он наш подарок! Остро музыку! Аплодисменты! В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная зеленая была. Станем под елочкой дружный хоровод. Весело, весело встретим Новый год. Иди сюда! Давайте, поднимайтесь! Когда приходит год молодой, а старый уходит вдаль, снежинку. Гордимся этим. Нам это очень приятно, что мы живем в таком месте, где растут шикарные елки. Мы очень рады, что такая большая елка будет украшать Красную площадь. Мы обязательно приедем туда. А ну-ка, давай-ка, плясать мы.